рады гостям. И вот именно, может быть, радость общение, а, гостеприимств Ярославского, начиная от губернатора и конча каждого нашего жителя, и способствует тому, что мы достали той территорией, которой туризм, ну, не скажу, что процветает, но развивается довольно успешно. Хорошо, что вы приехали, мы вас очень ждали. Поверьте, мы очень волновались и переживали, все ли вам будет нравиться, будет у вас возможность сказать о том, что вы приехали и услышать то, что вы хотели услышать. Это очень важно дать человеку высказаться. И самое главное, не бояться ошибаться. Добро пожаловать в Ярославль всегда. Мы не только город выходного дня, а мы просто город, который любит своих друзей и всегда ждет. Спасибо большое. Еще раз спасибо администрации Ярославской области, всего Ярославлю, агентству Дефикс, агентству по туризму Ярославской области. Вы молодцы. благодарность за прекрасную организацию данного мероприятия. Хочу пожелать всем участникам а, увеличения посещаемости ваших мероприятий, повышения узнаваемости не только в России, но и за рубежом. И, правда, тратьте побольше усилий на повышение узнаваемости. Это очень важно, на информационное сопровождение. Мы должны знать, где и что прекрасно у нас происходит.